Для Пипы и Стаса. Пацаны, приезжайте быстрее, бля, я соскучился. Так, короче, приступим. Йоу. Ага. С утра все было хорошо, пока дождь не пошел. У девушек размыта тушь, у наркоманов порошок, а эти в серых куртках прячутся в своих машинах, пользуясь моментом. Такси проскакивает мимо, и дождь намочит ненавистников, чертов галимых. А я тихо улыбнусь дома с такой картины, не жалея ни капли о своем злорадстве. Хапану с ведра то, что считаю лекарством. Далеко я не пастырь, просто мало пространства со знакомыми дома. Отвисать подкасту, под биты черкать, не жалея в ручке пасты убиваться тяжелым. Это очень опасно, пока дождь идет. Я палю всех в окно, просто молча смотрю, анализируя без слов. Отличаю недоступных от блядей продажных, мусорских и мусоров, по тех, кто дует гашек. А тех, кто дует гашек, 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 а тех, кто дует гашек. Пацаны, жду.